Мальчишки и девчонки, а также их родители. Про Илью Белостоцкого услышать не хотите ли? Илья Белостоцкий успешно работает в киножурнале «Яролаш». А на бумеранге у него другое кино. Он снимает короткометражку под названием «Приказ» по мотивам рассказа детского писателя Юрия Яковлева. Но ну, этот фильм о сложных э, отношениях людей, животных, о взрослении человека о том, как человек берет на себя ответственность. Ну а сложности ну, тут очень трудно все успеть, на самом деле еще и отдохнуть. Ребята хотят отдохнуть, поэтому, ну как сказать, они разрываются между желанием сделать дело и желанием, допустим, скупаться. На днях в группе, которую руководит Белостоцкий, прошел кастинг по отбору участников съемок. Станислава Климова из пятого отряда попробовала себя в качестве хлопушки. Дубль первый эпизод, первый. Сцена первая. Главное громко говорить и все четко читать. Мне нравится быть кинематографистом, то есть участвовать во всем, все, что связано с кино. Два дня шли репетиции и кастинги, и вот, наконец, первые съемки. Главный герой фильма – мальчик, которого играет Степан Федоров. В кино он снимается уже второй раз. Конечно, сложно, говорит Степа, но если стараться, то все получится.